Стиральная машина Samsung. В общем, проблема следующая. Когда включаем стирку, непонятно в каком режиме, ну в разных режимах, выскакивает ошибка 3E. Полазив по форуму, выяснил, что это ошибка платы управления, которая находится вот здесь. Так, ну вот на данный момент запустил полоскание отжим на пустом барабане, и ошибка не выдается, но до этого она меня мучила несколько дней. Так, сзади посмотрел мотор, в нем нет щеток и как бы обслуживать там нечего. Нужно открутить вот эти два болта, снять верхнюю крышку. Сейчас будем это делать. Крышку сняли, вот плата управления, ее там мы и будем ремонтировать. Так, машинку использую года 4, наверное. Вот никаких проблем с ней особо не было. Снимал, доставал нагревательный тен, никакой накипи, ничего нету. Запускал очистку барабана, когда просила машинка. Вот, так, будем разбирать сейчас вот этот, отцеплять блок и смотреть, что можно с ним сделать. Снимаем, отключать питание от машинки и снимаем вот эту плату. Нас интересует вот этот разъем, который идет на мотор. Так, отцепляем все, чтобы было удобно, и снимаем плату, совсем отсюда достаем. В общем, плату сняли, все штекеры отцепили, все хорошо. Сейчас мы будем искать место, где соединения плохо пропаяны, пропаивать и ставить на место. Так, еще раз показываю плату. Нас интересует вот этот разъем на 3. Вот это место берем и выпаиваем каким-нибудь стареньким паяльником. Вот здесь выпиливаем дырочку, окошко. Так, получилось у нас вырезать вот такое окошечко небольшое. Интересуют вот эти контакты. Так, ну вот видно даже, что они как-то плохо пропаяны, видать, или что. Ну, сейчас будем пробовать. Будем пробовать вырезать вот эту силиконовую заливку. Буду резать канцелярским ножом и отколупывать потихоньку. На самом деле тут даже особо канцелярский нож не нужен, пальцами все отколупывается. То есть сначала надрезали, а потом дальше все пальцами отколупываем. Ну, чтобы к вот этим 3 контактам подлезть. Ну, получилось, конечно, получше, чем было, пожирнее. Посмотрим, будет, не будет работать это все дело. Теперь здесь в обратном порядке устанавливаем на место, подключаем, проверяем, смотрим, будет, не будет выдаваться ошибка. Ну, так как она выдавалась не каждую стирку, то нужно посмотреть. Попробуем загрузить побольше вещей и проверить.